Всем доброе утро. К нам опять пришла зима. В Ладожской даже ночью видели снег. Машина вся моя, ну не вся, конечно, только заднее стекло сейчас в снегу, но тем не менее снежок был. Температура сейчас минус 1 градус, вот так вот где-то показывает мой автомобиль. И вот видите, сейчас я быстренько перебегу на противоположную сторону. Покажу вам, что творится на центральной клумбе. Тюльпаны, которые вот должны были подрасти, вот видите, точнее они уже подросли, но еще не зацвели. Часть какая-то цвела, я вам показывал, а вот часть еще нет. Была надежда, что они сделают здесь большое красивое тюльпановое поле, но увы. Хотя кто его знает, они же пережили уже первые морозные вот эти деньки. Может быть, будет еще и вырастут. Интересная картинка. Тюльпаны и снег. Свежо, достаточно сильный ветерок. Капуста подстрижена надежно. Ух, прям сдувает. Интересно, что же творится на море. Сейчас посмотрите вот что. Как елки. Елки-палки. В общем, мороз в Ладожской, ребят. Сейчас мы с вами отправимся на море. Покажу вам только замерзшие глазки Анюты. Мы отправляемся на море. Итак, друзья, я прибыл на набережную. Как видите, здесь не то чтобы снежно, но нет, да вот встречаются сугробчики, вот такие вот маленькие. Тем не менее, это снег. Вода в Градском пруду замерзла. Ну, я вам скажу, такой нормальный, так миллиметров 5-6 лед. Так что было свежо ночью. А море по-прежнему радует глаз. Смотрите, какой штиль. Чистая, но холодная водичка. Ну, температуру, конечно, воды я вам сейчас не скажу. Как вы меня не пытаете, я не знаю. Я так думаю, градусов 9. Опять же, практически штиль. Вода по-прежнему чистая и прозрачная, вообще классная. Так и хочется в нее залезть. Но когда до тебя доходит, что ее температура не то чтобы минусовая, но все равно прохладная, покидает это желание быстро. Людей на пляже не так много, вот буквально 2 человека. Ну а мы пойдем фиксировать очередной оттенок марта. Кстати, бортовой компьютер на здании показывает 3 градуса, а вот градусник в автомобиле показывает где-то сейчас уже 0. Ну, с утра была явно минусовая температура, как вы понимаете. Я так предполагаю, что гораздо меньше, чем минус 1, судя по такому слою льда. Оттенок сегодня не особо выдающийся. Ну, какой есть вот. Ветра, как ни странно, на побережье, вот здесь, вот в районе моря, даже на причале, практически нет. Я его не ощущаю. Так, легкий ветерочек. В то же время в поселке, да даже вот, посмотрите, вон там вон пальмы, да и дерево тоже очень даже ощущают. Сейчас, кстати, я немножечко ощутил. Несмотря на холод, чирикают воробьи. В общем, день сегодня, если честно, ну как бы не очень такой теплый. Не очень вдохновляет на прогулки.
Людей на набережной вообще нету. Зато появились машинки. Даже он такси ездит. Все, друзья, всем пока. До новых встреч. Побежал выкладывать сей ролик.